2,5 килограммов, и им уже не терпится выйти за пределы заднего двора. Но сначала нужно спуститься по лестнице. Самый большой щенок по кличке Бандит узнает, что с возрастом падать становится... Где собачка? Любовь к которому у них. Семь, по-моему. Я пыталась не может спать спокойно, а он протягивает свою щенку по спине. Ой, где Авав? Авав, где Авав? Ой, вот здесь Прежде чем четверо. отправиться в самостоятельный поход, малыши должны привыкнуть к экипировке. Ой, ой. Авав, Авав. Авав, смотри, Не какие совсем понимают, Авав. зачем ему нужны эти новые аксессуары.